В Мариуполе сегодня, 9 июня, местные жители заметили Михаила Саакашвили, купающего в море возле пирса. Во время водных процедур известного политика в городе шел дождь. Один из наблюдавших за Саакашвили стоял на пирсе, укутавшись в дождевой плащ. Стоит отметить, что сегодня глава исполнительного комитета Национального совета реформ Украины Михаил Саакашвили находится в Мариуполе с рабочей поездкой. У него запланировано посещение, презентация Офиса простых решений и результатов в Bedrock Academy Мариуполь и встреча с представителями малого и среднего бизнеса в Центре развития стартапов 1991. Ранее Михаил Саакашвили заявил, что Мариуполь перевыполнил план по бюджету, чем пользуется государство, забирая у города избыточные средства. По словам Михаила Саакашвили, другим украинским городам стоит брать пример с Мариуполя.